День молоді в Дніпропетровську святкували по-спортивному. На фестивальному причалі провели міжнародний фестиваль Workout Fest 2013 Своє вмінням встановлювати рекорди демонстрували зірки воркауту світового масштабу. Книгу рекордів поповнили новими досягненнями. Фестиваль воркаут Fest 2013 став початком нової масштабної регіональної програми Міцне здоров'я, успішне життя губернатора Дніпропетровщини Дмитра Колеснікова. Адже здоров'я і спорт це ті цінності, які мають стати модними у молоді. Фестиваль здорового образу життя, який проводиться сьогодні в Дніпропетровській ко дню молоді – Один із найбільших фестивалів цього віду спорту. Впервые он проводится на таком высоком международном уровне, и наши гости, наши коллеги из других стран говорят о том, что такого фестиваля еще в своей жизни, в мире они не видели. Наша цель ⁇ это не только показать наши спортивные успехи. Наша цель ⁇ чтобы молодое поколение занималось спортом, занималось физкультурой и вела активный образ жизни. С этого фестиваля в нашей области стартует новая программа «Мецне здоровье, Успешное життя». Если наше молодое поколение уйдет от пагубных привычек, будет заниматься спортом, будет заниматься физкультурой, оно обречено на то, чтобы быть успешным. Поэтому сегодня, в этот праздник, я поздравляю всех, все наше молодое поколение с Днем молодежи. Желаю им исключительно здоровье. Сегодня уже третий год подряд у нас проходит международный фестиваль здорового образа жизни. Уровень нам нравится. Единственная жара. Жара, конечно, нас не радует, но тем не менее люди все равно остаются, люди пытаются где-то в тенючке отдохнуть и потом все равно приходят. Радует, что в этом году нас поддержал губернатор Дмитрий Колесников. И не просто так поддержал. Потому что Днепропетровщина считается на сегодняшний день лидером развития здорового образа жизни. Днепропетровск фитнес-столица Украины, а Украина, фитнес-столица мира. У нас не просто э, зрители, у нас участники. То есть каждый человек, пришедший на фестиваль, он пробует себя в одной из локальных зон. То есть они э, могут э, с помощью инструкторов э, опробовать тот или иной вид спорта для того, чтобы в будущем заниматься тем, чем им нравится.